Я сначала думал, принтер сломался. Слышите свист? А теперь смотрите, как будто принтер свистит в свисток. Вот здесь сопло обдува, ну, вернее, вентилятор обдув сопла. А у нас же здесь такой конус строится. И поток воздуха из вентилятора попадает в нашу воронку. И свист такой стоит. Я же прибежал, думаю, что у меня тут не так. Надеюсь, она нам поможет.